Оденьте головку на крючок, закрепите ее в тисках. Для утяжеления намотайте на цевье свинцовую проволоку. Обязательно удостоверьтесь, что свинцовая намотка спокойно двигается по цевью. Нанесите капельку суперклея на начало свинцовой намотки и как можно быстрее задвиньте ее в головку. Закрепите монтажную нить и обмотайте ею цевье. Для изготовления тела мушки по всей длине цевья закрепите пучок блестящих волокон длиной примерно сантиметров 10. Очень плотно намотайте волокна на цевье, сначала по направлению головки. Затем по направлению к загибу крючка. И обратно к головке, сформировав тем самым веретенообразное тело. Закрепите волокна у головки. Затем, отогнув их назад, зафиксируйте в этом положении. Ногтем большого пальца распределите их равномерно сверху тела мушки. После закрепления отрежьте волокна на уровне чуть дальше загиба крючка. Для изготовления грудки нанесите на нить немного даббинга. Затем намотайте даббинг вплотную к головке. Сразу за головкой сделайте завершающий узел. И отрежьте нить. Дополнительно щеточкой велкро немного растяжите волоски даббинга. Все, мушка готова.